Смотрите, друзья, что у нас происходит. Я вам вчера показывала, в предыдущем влоге, что у нас все растаяло. И сегодня утром я проснулась, за окном белая пелена, вообще ничего не видно. Вот. Как, знаете, туман. Это вот был снегопад. И вот сейчас у нас где-то часов, наверное, 11. Сейчас все выглядит вот так вот. Мне нужно ехать в центр. И, наверное, это займет уйму времени. Так что у нас опять снегопад, опять холодно. И вот он еще до сих пор идет. Не знаю, видно вам или нет. Мелкий сыпет дождь. Ой, не дождь, снег. Вот. Такой прям вот сыпет и сыпет. Вот тут хотя бы, вот тут спереди, вот тут хотя бы почистили дорогу. Но почему вот там вот главную дорогу не чистят, непонятно. Там гораздо больше машин ездит. Вот, ну, может быть, еще почистят. Не все сразу. Вот, так что, в общем, такие у нас переменчивость такая в погоде. Вот мои сладкие булочки спят. Пополдничали между завтраком и обедом. Точнее, это был поздний завтрак. И теперь спят. Вот такие сладкие булочки. Мамка включила лампу. Вот такие мои булочки сладенькие. Надо уже собираться идти по делам. Не успела включить. Включила я музыку, и Алиса прямо в голову подняла и смотрит в телевизор. И прям как завороженная. Слушает. Любительница горячего перчика. Ну и мыши тоже. Вот такое у меня вчера получилось аппетитное рагу, вкусненькое. Я, в общем, сюда добавила стручковую фасоль и кабачок из овощей. Ну, освобождаем же морозилку. Вот. Ням-нямка. Мясо прям хорошо протушилось. С косточек слезла. Вкусняшка.
Так. Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere. Сейчас снимала обзор, будет отдельное видео. И смотрите, что у меня тут вообще происходит. Как всегда, вот как всегда, как всегда со мною рядом. Две маленькие колбаски.